Всем привет, дорогие друзья! В этом видео мы будем заменять передние тормозные колодки на ВАЗ-2114. Первым делом, для того чтобы снять легко суппорт, нам нужно вдавить обычной отверткой поршень в этот суппорт. После того, как мы его вдавили, отбиваем края стопорной пластины верхнего болта крепления колесного цилиндра к направляющему пальцу. Также сделаем и на нижнем болту. После того, как мы выровняли стопорные пластины, чтобы легче было открутить нам болты, я использую жидкий ключ, так как болты окислились и все грязные. Немного ждем и приступаем к работе. Для того, чтобы легко вставить колодку в суппорт, нам нужно ослабить нижний болт, придерживая ключом на 17 направляющий палец, ключом на 13 отворачиваем нижний болт. Когда мы ослабили нижний болт, нам нужно открутить верхнюю часть. После откручивания мы легко опрокидываем суппорт. Также открепляем шланг. И теперь достаем старые колодки. И смотрим, как они сильно у нас износились. Просто сравните новую колодку и старую колодку. Износ налицо. Перед установкой новых тормозных колодок необходимо переместить поршень как можно дальше внутрь цилиндра. Для этого я вставляю новую колодку с одной стороны, а с другой стороны мы вставим старую колодку. И вдавливаем поршень обычной отверткой. Снимаем пальцы с пыльником для того, чтобы их смазать. При смазке смазку не жалеем, а мажем заподлицо. После смазывания вставляем все в обратном порядке. И легко вставляем суппорт. После чего закручиваем верхний болт, но не полностью. Для того, чтобы мы смогли снять с другой стороны направляющую и тоже их смазать. После проведения всех действий закручиваем плотно болты и обратно отгибаем края стопорных пластин. Также всю операцию мы проводим и на другом колесе. Надеюсь, в данном видео вы научились менять передние тормозные колодки. А с вами был Беляев. Спасибо за просмотр. Всем пока.